Долго уже здесь на передке? Ну, конкретно здесь три месяца. тут хорошо прошлись, все разбомблено. Ну, тут работает активно сюда. Сразу отсеиваются люди, которые... Ну, не каждый может находиться, быть военным, а находиться в таких условиях. То есть это нормально приходят люди, частично отсеиваются, есть задачи, которые надо обеспечивать в тылу, то что э, обеспечить тыл, да, принести нам, привести нам поесть. Это, грубо говоря, половина удачного выполнения операции здесь. Потому что мы поели, у нас есть силы. Все. Ну, так, да, есть люди, которые не могут или по каким-то причинам боятся. Но ну, страх это нормально. Страх это инстинкт самосохранения. Да, нормально. Все. Но говорят, вот у нас были, я знаю, сказал, я боюсь. Не вопрос. Есть кухня, на кухне надо резать хлеб, на кухне надо варить, надо чистить, надо там носить банально, да, физическая сила. Все, человека оставляют на кухне, он работает на кухне, вкусно, сытно поели, все, выезжаем, работаем. Селище Опитне є однією з найгарячіших точок на мапі бойових дій. Вже буквально за лічені кілометри знаходиться Донецький аеропорт і саме місто Донець, звідки майже цілодобово прилітають і 120-мм міліметрові міни, і артилерійські снаряди великого калібру постійно стріляють танки. Тим не менш, наші військовослужбовці стоять тут міцно і тримають оборону, кажуть, що йти звідси не збираються. То есть а сюда, в принципе, постоянно что-то прилетает, да? Каждый день. Практически нету ни одного целого дома. Вот это вот буквально, типа, там, может, неделю назад в гараж сюда прилетел, развалил. Но они тут не ограничиваются, 120-ки, 122-ки. ничем, здесь, кроме того, что даже вот выезжают танки, вот там приехал, БК выпустил, 125 -120, танк приехал, быка выпустил, 125-120 танк, То есть сюда постоянно что-то, нет, не, не было такого ни одного дня, чтобы сюда не работали. Даже та же самая Пасха, когда вот, все у нас, мы решили праздник, мы не стреляем. 4 утра на Пасху, и они начинают по нам работать. Ну, а потом у нас большая проблема. Здесь, на этой территории, один плюс один с такими помехами ловят. Больше украинских каналов нет. Соответственно, здесь зато Life News, Россия 1, Россия 2 ловит прекрасно. И по нам в 4 утра отработали. А в 6 утра новости там на каком-нибудь там Новороссия ТВ. Мы уже там и церковь и их, ну вот стабильно там какой-нибудь там детский садик, школа и церковь. И иногда дальше жилой дом. При том, что Каждое молчали, утро, да? ну, при что полностью молчим, то есть это по нам прилетает, а они показывают, что вот в СУ отработали детский сад. Ну, есть, уже даже такая как поговорка, утром проснулся, новости посмотрел, детский дом там какой-нибудь там или садик не задели, значит плохо ночью работали. предповедаем по точкам не працюємо, Mm -hmm. Якщо наблюдательні пости доповідають, що по ним працюють кулеметники, ми їх накриваємо, вони заспокоюються. А деколи буває в основному диверсійні групи їхні виходять. От ми їхні диверсійні групи. Нічого Вони просили? А що таке, насипали? Пали в танк, вони просять перемир'я. Все, Тільки дві хвилини вже починають савушку і самі стріляти. От тобі перемир'я. Я не знаю, що там. тут.